Приветствую всех зрителей телеканала Якутия-24. С вами Марфирина Алексеева в программе News on Air. Сегодня я расскажу об активном национальном отдыхе и промысле якутян, о наших алмазах, о местном производстве и сохранении родного языка. Ну что ж, приступим. Жители двух сел Татинского улуса вышли на куюр. Те, кто меня смотрит, знают, что такое куюр. Ну а те, кто не знают, я вам с радостью расскажу. Куюр – это национальный традиционный вид рыбалки народа Саха. В деревнях Иты-Кёль и Туора-Кёль так повелось, что данным видом рыбалки занимаются все, от стара до млад. Посмотрим. Первым делом рыбаки угощают духа хозяина воды, старика Кёх-Бёлёх Тойона, и приносят благосклонностью. Куюр – это особенный способ ловли озерной рыбы, присущий только народу Саха. Такого вида рыбной ловли нет ни у одного из народов мира. Куюр преимущественно распространен в Центральной Якутии. В жулейском наследии уже на протяжении многих веков. Каждую весну мужчины с радостью выходят на рыбалку, как на праздник. Традиционные рыбалки обучают и детей. Куюр мы с давних времен боготворим. Мы еще со школьных времен учились этой ловле рыб. Нас учили пожилые старцы. Затем, научившись, и мы учили молодых. И так должно идти из поколения в поколение. Вот и они, так же, как и мы, состарившись, детей будут учить. Только так традиционная рыбалка не исчезнет. В данном виде рыбалки нюансов много. С самого дна надо начинать замешивать, затем круговыми движениями вытягивать рыбу в середину и на поверхность. Кто как умеет, много разных приемов. Каждый ловит так, как его научили. В самом начале так плохо получалось, ни одну рыбу так и не словили. Затем Коля целую кучу наловил. Потом и мы с папой прорубили прорубь и огромную такую рыбу выловили. Затем папа в другие озера рыбачить пошел. Я с ним хоть и не пошел, но в других прорубях смотрю и так беру. Вот, например, выплыла. В теплый солнечный день ловля куюр не просто промысел, но и превосходный вид активного отдыха после долгих морозных месяцев якутской суровой зимы. Поэтому не всегда важны результаты. Рыбачить в такую прекрасную пору стремятся все, как пожилые, так и дети. Северо-Восточный федеральный университет будет развивать якутский национальный вид спорта в составе Международной академии масс-рестлинга. В ходе встречи президент Международной федерации масс-рестлинга Александр Акимов и ректор университета Анатолий Николаев подписал соглашение о сотрудничестве. СВФУ должен стать прочной опорой, оказывающей поддержку в подготовке кадров для научно-методического образовательного сопровождения. Вместе с Международной федерацией масс-рестлинга мы готовы решать эти задачи, отметил руководитель вуза. Сегодня масс-рестлинг в России занимает первое место среди национальных видов спорта. Создано более 50 международных федераций. Амгинцы испытали себя в зимних видах спорта. В селе Алтанцы Амгинского района провели соревнования в рамках комплексной спартакиады среди наслегов. Ежегодная спартакиада уже несколько лет включает в зачет зимние виды. В этом году 8 команд соревновались по 6 дисциплинам. Это лыжные гонки, биатлон, эстафета, спортивное ориентирование, горнолыжный спорт и шорт-трек. Радует, что с каждым годом количество участников растет. Уровень организации также становится лучше. По итогам соревнований первое место занял Абагинский наслег, второе – Алтинский и третье – Амгинский. Трасса подготовлена. Одна из лучших трасс, наверное, в Республике Саха-Якутия. По градиенту, подъемы, спуски, повороты. Ну, все, как и должно быть на трассе. Поэтому жители Алтанского наслега выходили субботником, постарались. Трассу хорошо, видимо, уже делали с зимы, поэтому она жесткая, палки не проваливаются, сам не проваливается. Ну, бежать одно удовольствие. Якутским предпринимателям не грозят никакие санкции. Им есть что предложить жителям республики. Так, несмотря на сложные реалии, в Якутии продолжается обувное производство. Вообще, мне кажется, что никто другой не сможет предложить зимнюю теплую обувь для нашей зимы.
как не мы сами, конечно. В этом году компании «Сахабулт» исполняется 30 лет со дня основания. Долгие годы их продукция является лидером на якутском рынке. Все благодаря качеству изготавливаемых ими изделий. При этом, по словам руководителя компании, введение санкций практически никак не отразится на производстве. Ведь основное сырье закупается не только в России, но и в самой республике. Введение санкций у нас получается, некоторые позиции могут быть остановлены из-за того, что химикаты, да, в основном приобретаются за границей, и производство кожи и меха, выделка, могут как бы притормозиться. Но у нас запасы есть, поэтому мы думаем, что план выполним. Нет никаких проблем и со сбытом изделий. Как правило, якутские потребители зимой предпочитают удобство и тепло модным веяниям. Однако это не значит, что дизайн унтов такой же, какой был 30 лет назад. Мастера цеха следят и за трендами, и за предпочтениями потенциальных покупателей. Унты мы считаем брендом Якутии, в том числе брендом нашего предприятия. Мы очень много работаем над образом унтов. У нас очень большая команда. И в создании унтов участвует большое количество людей, начиная от модельера, разработчика, заканчивая швеями, непосредственно теми людьми, кто своими руками отшивает эти унты. А тем временем в планах компании вывод продукции за пределы республики. Здесь «Сахабулт» ориентируется на регионы, близкие по климату Якутии. Однако уже сегодня изделия доставляются и в Москву, где потребитель готов потратить большие деньги. Там уже наши якутские унты перерастают из товара первой необходимости зимой до товара люксового сегмента. В год «Сахабулт» изготавливает порядка 1500 пар унтов. В этом году к зиме специалисты прогнозируют упадок производства на 30%. Чего не скажешь о кожаной обуви. Ежегодно на якутский рынок поступает порядка 10 000 пар. Это количество останется неизменным. Саргалана Неустроева, Джилустан Иннокентьев, Якутск. Сохранение и развитие родных языков, опыт и проблемы. Ученые гуманитарных наук из Хакасии, Алтая, Бурятии и ряда других регионов, а также исследователи, специалисты научных федеральных центров собрались сегодня на круглом столе. На фоне глобализации сохранения родного языка – одна из основных проблем. Особенно остро стоит вопрос с малочисленными народами, поэтому на круглом столе обсудили законы по сохранению и развитию родных языков. Также речь шла о требованиях нового федерального стандарта, об издании учебников и книг на родном языке. Завтра на крупной сессии как раз-таки будут говорить о сохранении и развитии родных языков Якутии. У нас работает Институт языковой культуры Северо-Востока Российской Федерации. Есть еще и гуманитарное направление института, да, научно-исследовательские. Да, и в рамках своей программы «Приоритета 2030» вот этот проект именно по сохранению у нас ввелся в один из стратегических подпроектов стратегического направления. У нас в рамках Север тоже мы играем достаточно важную роль в этом направлении, потому что для нас, как для федерального университета, мы смотрим не только там образование и науку, но и мы больше еще даем еще и социально ориентированные проекты. Алмазами славится Якутия, но и не только. В компании «Алроса» произошла торжественная церемония передачи копии якутского алмаза. Копию именного алмаза передали Телеминской средней школе села Ламутка Мегино-Кангаласского улуса. Подробнее узнавал мой коллега. Семен Захарович Борисов сыграл огромную личную роль в становлении, создании и развитии алмазодобывающей промышленности в Якутии. Он поддерживал геологов, когда начинались поиски алмазов, потому что прекрасно понимал значение этого драгоценного камня для дальнейшего социально-экономического развития республики и страны в целом. Так, в этом году исполняется 65 лет создания треста «Якуталмаз» в 1957 году. Не секрет, что в 50-е годы Министерство цветной металлургии СССР не поддерживало развитие алмазной отрасли не только в Якутии, но и в стране в целом. И зная это, Семен Захарович
встретился в 1956 году с первым секретарем ЦК Никитой Сергеевичем Хрущевым и показал ему наши первые якутские алмазы, убедил его, что алмазная отрасль и промышленность в Якутии станет локомотивом и в целом бюджетообразующим отраслью для республики, для страны в целом. В 2001 году имя Семена Борисова было присвоено Тылыминской средней школы села Ломту Камегина-Кангаласского улуса, при которой открыт музей-кабинет Семена Захаровича. Мы планово ведем работу по увековечению его имени. В рамках столетия Якутской ССР запланировано открытие музея имени Семена Захаровича Борисова. Этот алмаз будет самым центральным экспонатом музея Семена Захаровича Борисова и будет радовать всех детей, всех педагогов и жителей нашей республики. Семен Захарович Борисов сделал огромный вклад в освоение месторождений алмазов в Якутии, строительство города Мирного, алмазообогатительных фабрик и карьеров и возведении Вилюйской ГЭС, предназначенной для энергообеспечения алмазодобывающей отрасли. Семен Захарович Борисов был очень деятельным. Всегда у него рождались какие-то идеи, не только связанные с работой, с его переживаниями о народном хозяйстве, как тогда говорили, но и своих каких-то бытовых вопросов. Он тоже являлся локомотивом у нас в семье. Имя Борисова Семена Захаровича было присвоено компанией «Алроса» ювелирному алмазу весом 64,5 карата в 2000 году. Иван Лазаренко, Григорий Охлопков, Якутск. В Чурапчинском наследии прошли активные мероприятия на активном отдыхе. Участие принял весь наслег. Все население поделили на 14 команд. Все соревновались между собой в различных культурных, спортивных и традиционных соревнованиях. Самым зрелищным соревнованием стал олимпийский вид спорта биатлон. Сочетание лыжных гонок со стрельбой понравилось как участникам, так и зрителям. Тут же население попрощалось с зимой, проведя проводы зимы. Мероприятия зарядили весенним позитивом всех жителей. Сегодня выдался прекрасный день, и погода благосклонна, так тепло. Праздник окончания зимы и наступления весны очень весело проходит. Дети все ликуют, играют, забавляются. Организованы мероприятия, разнообразная продажа, помимо этого соревнования по биатлону. Мы, спортивное товарищество, заняли первое место в конкурсе чучел и в убойном футболе, взяли верх над соперниками. И в биатлоне также добились хороших результатов. Ну что ж, на сегодня это все. Встретимся в понедельник в это же время, и я расскажу вам о самых интересных событиях о туризме, быте и традициях Якутии. До новых встреч в эфире. Всем хороших выходных.